Внимание пассажиры! Руководитель автобуса решился наладивший налички. Час выходит 13:33. Водители пассажиры удобнее. Всем привет! Наконец-то у нас зима. Зима такая самая настоящая. Сегодня целый день метель. Сейчас вот немножко прекратил идти снег. Вот. В деревне вообще круто. Вот я сейчас добрался сюда. Весь двор заметен. Вот такие вот сугробы. Довольно-таки немаленькие. Ботинок полностью проваливается. Лопаты у меня здесь нет. Нужно делать лопату. Но сейчас я пока натоплю печку. Надо прогреть немножко дом. Протоплю. Пока печь будет топиться, взял с собой зимнюю удочку, бур. Пойду схожу на озеро. Попробую немножко поискать там рыбку. Посмотреть вообще как что. Ну, может, на часик, пока дом будет прогреваться. Ну, затем будем красить потолки сегодня. Возможно, что-то будем делать с мебелью. Ну, не буду тянуть. Поехали! Вот такая вот красота. Замело все. Нужно делать лопату. Чистить двор. Ну что, друзья. Печку натопил. Воды наносил. Вот двигаю сейчас в сторону озера. Ну, до темна у меня где-то часика полтора есть. Попробую, посижу. Может, что-нибудь споймаю. Если споймаю, наверное, в печке и сделаю такую рыбку. Ну, в общем-то, посмотрим, что получится. Отдохну немножко на озере с удочкой. Ну, а дальше вечерком за работу. Еще раз всем приятного просмотра. Ну что, друзья, я на озере просверлил первые 3 дырочки. Сейчас закормлю рыбку, посмотрю глубину, закормлю и будем потихонечку пробовать ловиться. Посмотрим, что получится. Знаю, первый раз на этом озере. Какая тут рыбка, есть ли она вообще, особо и не знаю даже. Глубина тут небольшая, где-то метр, здесь именно где я присел. Вот. Я сейчас посмотрю здесь. Если ничего не будет, пойду немножко дальше на глубину. Ну что, посидел часик, посверлил немножко дырок, ну точнее лунок, наверное, пробурил, ну, штук 8 и закармливал, и пробовал во всех на разные приманки, вообще ни одной поклевки. Тоже многое, возможно, зависит от погоды, сейчас очень сильный ветер. Ну, в общем, иду в дом греться и заниматься работой. Меня еще сегодня ждет потолок, ну еще некоторые мелочи. Попробую завтра еще
с утра, пока еще будет темно, сходить. Ну, тоже с удочкой порыбачить немножко, может, часик-два, может, что-то получится. Ну, а так пока никак. Ничего страшного. Идем домой. Ну что, в общем, пришел я с рыбалки. Ничего не удалось мне поймать, к сожалению. Ну, ничего, может, еще попробую с утреца сходить. Может быть, что-то получится. Ну, а я уже перекусил. И, в принципе, готов приступать к работе. По работе у нас сегодня, по крайней мере, на вечер я запланировал покрасить потолок вот в этой вот комнате. По сути, то же самое, что происходило и в той. Я сейчас сниму там сверху вот эти вот обои. Я его помыл я его уже в прошлый раз я его пропылесосил, помыл. Вот, покрашу первый слой, второй слой. Я думаю, до часиков 10 я справлюсь. Сейчас уже 6 часов. Вот, я думаю, там 1,5 часа на один слой, 1,5 часа на другой слой. Ну, там с перерывом. Вот. Ну, а так, по сути, то же самое, поэтому я вам сейчас, наверное, кусочек отрывочек покажу, как я красил, и, наверное, все. Надо еще, я думаю, что сегодня изготовить лопату для снега, чтобы завтра с утра почистить двор, потому что замело конкретно, ботинок полностью уходит в снег, ну, то есть нормально так снега. Вот, еще, наверное, покрасим шкаф. Ну, сейчас будем видеть, как уже пойдет, сколько будет времени. Вот, завтра уже продолжим. Наверное, еще я поставлю замок. Кстати, да. Я привез сюда вторую дверь. Вот туда вот на кухню, которая будет меняться. Дверь точно такую же, как оказалось. Такая интересная немножко ситуация, что у человека, у которого мы покупали первую дверь, я ее туда приехал, забрал, все, рассчитался и уехали. Вот, а оказалось, потом на сайте, том же объявлении, я нахожу то же самое объявление. И как бы сразу не понял немножко, тот же самый человек, я ему задаю вопрос, а он мне говорит, у него таких было 2. Вот, я говорю, почему сразу не сказали, забрали бы 2. Ну, не знаю, говорит, вот. И, в общем, поехали, мы забрали у него вторую дверь. И вот хочу еще сейчас, наверное, сейчас, пока я нахожусь тут, я поставлю в нее замок. Вот, уже устанавливать не буду там сегодня-завтра, потому что не получится у меня по времени это сделать. Первый слой потолка закатал. Вот так вот он уже пятнами подсыхает. Сейчас дам ему хорошенечко высохнуть до второго слоя. На часах у нас 8. В принципе, иду так же, как и планировал. Сейчас дам ему высохнуть. За это время, наверное, пойду сейчас сделаю лопату. Потому что снег идет и идет. Итак, для лопаты у меня есть вот такая вот фанерка. Я думаю, она нам подойдет.
Взял какой инструмент с дома. И лопату мы с вами попробуем сделать вот из этих вил. Ну, то есть, сейчас я сюда, ну, хорошая рукоятка, площадка под лопату. Сейчас я просто сюда сделаю фанерку, которой можно будет убирать снег. Ну, как, вилы я не испорчу. Сейчас пока зима, будет это у меня лопата, вилы мне здесь не нужны. По весне просто фанеру открутим. Ну, как бы так. А дальше, конечно, надо будет покупать хорошую лопату. Вот, но сейчас сделаем из вил. Начинаем. Вот таким вот нехитрым способом сделал я лопату из вил. Вот так вот закрепил на проволоке. Здесь с этой стороны вкрутил, с той стороны вкрутил саморез. Вот. Ну вот такая лопата. Давайте попробуем теперь, как она будет чистить снег. Я уже, кстати, попробовал. И все отлично. Ну как? Я считаю, что замечательно. Сейчас надо вот этот двор почистить. Все равно, ну, как бы за ночь еще наметет, но мне сейчас надо будет наносить дров. Поэтому быстренько пробегусь, вот эту дорожечку почищу. Ну что, наша лопата работает. Вот так вот, в принципе, очень быстро и качественно почистил. Сейчас еще немножечко там вот пробегусь. Может, даже давайте уже до выхода дочистим.
отлично. Лопата хватает снега, что трактор. Фу. Ну, я думаю, мне на эту зиму хватит. Вполне. А на следующую уже либо сделаем хорошую лопату, либо куплю. Будет видно. Будет видно. Ну а пока у нас 10 час, а я чищу двор из снега. Ну ничего, класс. Мне нравится. На улице, если бы не ветер, блин, вообще была бы такая замечательная погода. Столько снега. Тихо, так спокойно. Красиво, очень красиво. Вот за это вот я и люблю деревню. То, что 10 час, а ни души. Ни машины не ездят, никто не кричит пьяный под окнами. Тихо, спокойно. Вообще замечательно. Уже следующей зимой, думаю, тут уже будет двор довольно такой красивый. Все аккуратненько. В доме будет хорошо, уютно. И рассчитываю на то, что мы с семьей будем сюда приезжать зимой даже. И вот в данный момент, ну, конечно, если бы не ветер, ветер сегодня сильный. Если бы там вот стоял какой-нибудь навесик, мангал, там, вот как я собираюсь там сделать гриль, там что-то еще, я бы с удовольствием сейчас бы посидел зимой, пожарил бы какого-нибудь вкусного мяса, закоптил бы что-нибудь, провел бы вот так вот вечером время. Ну это круто, конечно, круто. Звезд не видно совсем. Затянутое небо. Ну и снежок еле-еле что-то идет. Что-то, возможно, даже и не идет. Это, скорее всего, даже ветром с крыши сметает. Ну, обещают снегопады, так что посмотрим. Ладно.